Всем привет! Сегодня мы с вами рассмотрим вот такую вот новиночку. Это сироп для детей при кашле. То есть вот такая вот бутылочка 100 миллилитров. Сейчас я вам немножко подробнее расскажу. Честно говорю, что сами еще не пробовали, поскольку только вот поступил этот сироп мне в офис. Слава богу, пока детки не болеют, поэтому пока не пробовали. Но сейчас давайте почитаем состав, почитаем полное описание. Сразу говорю, что сделано на Алтае. И давайте почитаем. Начнем, наверное, с состава. Да? Состав: сахар, вода, мята перечная, лист, чабрец, трава, подорожника большого, лист, трава душицы обыкновенной, аскорбиновая кислота. Да? Вот что очень важно, когда ребенок болеет, то аскорбинка как раз способствует более быстрому выздоровлению. Лимонная кислота. Значит, способствует этот сиропчик у нас отхождению мокроты, обладает противовоспалительным эффектом. Активные компоненты сиропа эффективно помогают справиться с различными проблемами верхних дыхательных путей, оказывают выраженное противовоспалительное, спазмолитическое действие, способствуют разжижению мокроты, облегчают ее выведение, снимают сухость, раздражение слизистых оболочек, смягчают сухой кашель, подавляют инфекционные процессы в дыхательных путях, ускоряют выздоровление, повышают защитные силы организма ребенка. И по отдельности тоже вот производитель расписал: мята снимает у нас воспаление, расширяет стенки сосудов и стимулирует отхождение мокроты, облегчает боль. Чабрец обеспечивает активное очищение дыхательных путей, уменьшает вязкость мокроты, способствует ее разжижению и стимулирует выведение, снимает воспаление, отечность слизистой и облегчает спазмы. Подорожник у нас стимулирует регенерацию тканей бронхов, оказывает антибактериальное, противовоспалительное действие, очищает также от токсинов. Душица эффективно при остром и хроническом воспалении, стимулирует отхождение бронхиального секрета, смягчает приступы сухого кашля, уменьшает болезненные ощущения в грудной клетке. Аскорбиновая кислота, то есть витамин С, поддерживает защитные силы организма против воздействия внешних факторов, ускоряет выздоровление. И, значит, у нас рекомендации по применению для деток в качестве биологически активной добавки к пище и дополнительного источника витамина С. Детям с 3 до 11 лет принимать по 1 чайной ложке 2 раза в день во время еды. Вот, кстати, очень удобно, когда какое-то средство применяется во время, либо сразу после еды, не нужно высчитывать там эти полчаса, да, 20-15 минут до еды, а во время еды это вообще очень удобно. А с 11 до 14 лет принимать также по 1 чайной ложке, но уже 3 раза в день. Значит, деткам от 3 до 11 по 1 ложке 2 раза в день, для более старших деток по 1 чайной ложке уже 3 раза в день в течение 2 недель. Ну и противопоказания тут, если, конечно, индивидуальная какая-то непереносимость компонентов, если сахарный диабет у ребенка, ну понятно, да, потому что сахар содержится. Так, ну вот, так что такой вот сиропчик. Не забывайте, что вы под этим видео сможете перейти по ссылочке на сам сайт, там уже посмотреть лицензию, более подробно еще, если хотите ознакомиться с данным товаром, и также, конечно же, и с другими позициями на сайте. И не забывайте, что для вновь зарегистрировавшихся сейчас после регистрации у вас есть 500 рублей сразу на первый заказ, еще и бесплатная доставка. То есть раньше такого не было, и сейчас еще действует такая акция, что вот если вы перейдете на сайт, который я указываю под этим видео, и вы уже сразу увидите, что вам компания
дарит 500 рублей на первый заказ. Поэтому не упускайте такие возможности, переходите на сайт, либо пишите мне, если у вас есть какие-то вопросы. Все контактные данные тоже оставляю под этим видео.